типа бинбу, так, чтобы можно было ладошки поставить сейчас на землю. И делаем следующее. По возможности колени прямые, если не получается, слегка согнуты. Садимся, отрываем пяточки. Опираемся на руки, садимся, пяточки оторваны. Это второе положение. А между ними теперь начинаем в динамике приседать. То есть руками остаемся на полу, на земле, то есть. И мягенько поднимаем таз кверху, выпрямляем ноги. Раз 20-30 с удобной для вас скоростью. Понимаете, да? То есть мы разминаемся, утомляем мышцы параллельно и при этом уже вытягиваем заднюю поверхность бедра. Достаточно. Стали в положение дзираньши. Мягкая спина. Это большинство знает. Ручки сложили, ладони на локтевые изгибы. Колени по возможности прямые. Чуть-чуть согнуть их можно для устойчивости. Сейчас будет растяжение больше именно в спине. Ныряем вниз, вверх нас немножко выбрасывает. То есть как бы падаем без сопротивления, а вверх немножко пружинкой должно выкинуть. Слегка согнуты. Амплитуда такая достаточно заметная должна быть. Выбрасывает до горизонта корпусом или даже чуть выше. Поставили байдиши, руки поставили с стопами по углам квадрата. И начинаем перекатываться на подошвах, отрывая поочередно то носочки, то пяточки. Останавливаемся в этом положении, начинаем раскачивать голову вперед-назад. Шея расслаблена. Останавливаемся в этом же положении. Замок, прямой замок за спиной. Раскачиваемся замком, так чтобы корпус тоже немножко наклонялся. Рычаг идет от рук. Основания ладоней соприкасаются. Перевернули замок на обратный и то же самое покачивание. Опять поставили руки по углам квадрата со стопами. Мягенько расслабились. На вдохе потянули мидмейн, то есть проекцию пупка на спине. Потянули к небу на вдохе. На выдохе расслабились. Несколько раз, раза 3. Вдох, как будто вас куда-то тянет за поясницу к небу.
Ноги прямые, да? Ну, практически да. Теперь плавненько садимся на коврик. Это мы как бы размялись. Сейчас пойдем дальше.